И вот еще одно силабическое, да, тоже просто действительно из собственной биографии, но потому что мне этот эпизод запомнился. Собственно, поездка с женой моей тогдашней, к ее тетке. Под Детройтом нудно ссорились на заправке. Помирились мгновенно, где в клетках и норах дети разных народов живут в зоопарке, а макаки без устали ваяют новых. Вдоль шоссе рдели клёны, пока не окликнет ноябрь и не умчит все цвета спектра в небо. Уже смеркалось, когда приехали в Кливленд. В пригороде не беда, еще зеленело. Там встретила тетка в теле, жилица в сером бунгало, в саду из ностальгических вишен. Третий муж за кормой, теперь с бойфрендом-сербом, но деньги кончились, и серб куда-то вышел. Оступалась в песню, прихлебывая виски, родом из ДП, хот-доги крошила кошкам. Без песни уже ни слова по-украински, а по-сербски только мат, и тоже все в прошлом. Стали проступать звезды, когда разрыдалась, изморозь на стволах, континентальный климат. Или не совсем так, но со скидкой на давность. Странно все-таки, что это именно Кливленд. Посидели сносно, но просыпались в скверном похмелье, в клетке серых струй и бурых пятен. Теперь поди умерла, и что с этим сербом, которого не было, но вполне понятен? Эпизодов много, но этот слишком лишний. Вижу голову над столом, но слов не слышу часто, когда в Кливленде опадают вишни. И макак в Детройте переводят под крышу.